Завтра в это же время... Ну как ты не понимаешь, осел? Не будет никакого завтра. Ни завтра, ни послезавтра, ни послепослезавтра не будет. У меня была идеальная жизнь, но я не смогу вернуть ее обратно. Если все было так прекрасно, чего ж ты подписал контракт с Румпельштильцкиным? Я не ценил, что имел, пока все не потерял. Доволен?